Не удаляй меня из Инстаграма. Ты мой источник, чистых мыслей свет. Признаюсь откровенно, без обмана, и даже если тишина в ответ, ты мой родник, живительная влага, звезда в ночи, чей тонкий свет ловлю. И мне нужна немалая отвага признаться: нет, тебя я не люблю. Я не хочу, но не могу не видеть твой растворившийся знакомый силуэт. Зачем ты в этом мире монотонном возник? Зачем вы есть? Зачем вас нет?